Всем привет! Меня зовут Алексеев Николай. Это курс уроков, посвященных левел-дизайну в Unity, и наш с вами первый урок, который посвящен препродакшену. Наш сегодняшний урок будет достаточно короткий, но будет посвящен очень емкой теме. Идея в том, что после сегодняшнего урока я рассчитываю на то, что вы проведете некие подготовительные работы, и к следующему уроку они у вас уже будут готовы. Потому что на следующем уроке мы будем использовать тот материал, который пройдем сегодня. А следующий урок я планирую выложить буквально через пару дней. Так, давайте же попробуем с вами разобраться, что такое препродакшн и с чем его едят. Если по-русски, то препродакшн — это просто подготовительные работы. Те работы, которые необходимо выполнить перед тем, как начинать основную разработку игрового уровня. Если вы грамотно проведете эти работы, то общее время разработки игрового уровня может значительно сократиться. Если же вы будете все сочинять на ходу, то у вас есть шанс, что вы просто будете переделывать одну и ту же работу по несколько раз. Итак, что же нам нужно для проведения этапа препродакшена? В первую очередь нам нужна идея. Идеи вы можете черпать откуда угодно. Это может быть живопись, это может быть художественная литература, кинематограф. Лучше всего идеи копить куда-то, то есть всегда при себе иметь хотя бы какой-нибудь блокнотик, куда вы сможете идеи свои записывать. Записывая идеи, вы в дальнейшем будете иметь достаточно широкую базу, из которой вы сможете выбирать. Если же вы что-то придумали, подумали: «О, классно», и благополучно это забыли, то считайте, что забыли вы это навсегда. Вряд ли вы вспомните это именно так же, как это было придумано. Так что имейте под рукой блокнотик, ручку и всегда записывайте все, что приходит в голову. Далее, для того, чтобы вести разработку, неплохо было бы иметь небольшой синопсис игрового уровня. Синопсис — это очень краткое описание всего, что есть в этом уровне. Это описание истории этого места, цели, которую нужно достичь в этом месте, какие-то его технические характеристики, например, сколько времени игрок должен провести на этом уровне, какой цели достичь, каковы размеры этого уровня в километраже и так далее. Следующей очень важной частью является схематическое изображение вашего уровня. Схему вы можете рисовать либо ручкой на бумажке, либо, если у вас есть доска, можете рисовать на доске маркером. Можете рисовать на компьютере, используя какие-то графические редакторы. Если соберетесь рисовать на компьютере, то неплохо было бы заиметь какой-то графический планшет, потому что рисовать мышкой просто не очень удобно. На своей схеме вы должны изобразить игровой уровень максимально понятно, но не обязательно детализирован. То есть вы должны примерно представлять, какие помещения будут в этом уровне, как они будут расположены по отношению друг к другу, формы и размеры коридоров. То есть, грубо говоря, это должно быть упрощенный план помещения. Если же ваш уровень изначально будет не зданием, не помещением, а открытой местностью, значит, это должна быть легкая какая-то карта с обозначением, где будут поля, где леса, где горы, где, возможно, какое-то поселение, какой-то домик или еще что-то. То есть вы должны обозначить на листочке изначально, то есть на первой схематической своей картинке, где у вас что будет в уровне. Это поможет вам продумать его максимально грамотно с точки зрения того, что вы заранее будете знать, что в какой момент времени игрок увидит, куда он попадет, куда сможет или не сможет свернуть и так далее. И, соответственно, следующим этапом, когда у вас уже будет нарисована схема, вы должны на этой же схеме, поверх нее, нарисовать пути, по которым игроку дозволено или необходимо идти. То есть, если у вас коридорная система игры, соответственно, это будут прям стопроцентные пути, с которых он не свернет. Если у вас все-таки какой-то открытый мир, значит, вы должны изобразить основные пути, по которым игроку будет рекомендовано идти. То есть, он будет направляться с помощью каких-то фокусных предметов, каких-то привлекающих объектов именно в те места, которые вам нужно. Никто не говорит, что игрок пойдет именно туда, он наверняка может пройти через кусты, но тем не менее вы заранее должны продумать именно те пути, которые вам нужны в данной ситуации более всего. И, собственно, следующим пунктом нашей с вами подготовки будет так называемые точки фокусировки или точки внимания, в английском варианте focal point. Эти точки можно продумать еще на этом этапе, можно отложить потом уже на этап прототипирования, но тем не менее вы должны заранее подразумевать, что на вашем игровом уровне будут какие-то места, которые должны определенным образом привлекать внимание игрока, чтобы ему хотелось именно идти или смотреть в ту сторону, которую вам выгодно. Чуть более подробно про точки фокусировки мы рассмотрим на этапе прототипирования, но вы должны заранее знать, что они должны иметь место быть. Возможно, именно на этапе схематического изображения вы уже продумаете, что где-то у вас может быть стоять какой-то алтарь или какой-то компьютер, на который вы захотите, чтобы игрок обратил внимание, и вы должны на схеме его изобразить.
После того, как вы уже нарисовали схему, нарисовали на ней все ключевые точки, нарисовали основные пути передвижения персонажа, нужно будет провести небольшую подготовительную работу, которая понадобится уже на этапе детализирования сцены. Вы можете отложить ее на потом, можете проделать сразу же. Эта работа будет касаться того, каким стилем визуализации будет обладать ваша будущая сцена. То есть вы должны заранее предполагать, как именно будет выглядеть ваша сцена. И для этого лучше всего подобрать какие-то примеры похожих игровых сцен, либо местностей в реальном мире, и набрать определенную коллекцию фотореференсов. Итак, у нас уже есть синопсис нашего игрового уровня, его схематическое изображение, мы знаем пути передвижения персонажа и где будут располагаться ключевые точки, и теперь мы уже вплотную подошли к моменту, когда мы готовы начать создание нашего уровня. Однако мы должны понимать, что создание игрового уровня очень тесно связано с его же тестированием, поэтому к тому моменту, как вы начнете делать свой уровень, у вас уже должен быть готов контроллер персонажа, который будет использоваться в будущей игре, ну или как минимум в ее прототипе. Вам, конечно, никто не запрещает использовать встроенный контроллер персонажа, который есть в Unity, но вы должны понимать, что все масштабирование будущей сцены будет подстроено именно под него, и тогда уже контроллер персонажа придется подстраивать под сцену, а это не совсем правильно, так как все-таки работа программиста не должна зависеть от работы левел-дизайнера. Ну что ж, как я и обещал, урок был достаточно коротким, на этом мы заканчиваем. Следующий урок я постараюсь выложить буквально в течение 1-2 дней, но я буду рассчитывать, что к тому моменту, как вы будете просматривать следующий урок, вы уже проведете подготовительные работы, чтобы вы могли дальше, прямо в состоянии потока, вести создание своего игрового уровня. Поэтому повторюсь, для того, чтобы начать работу над игровым уровнем, у вас должно быть как минимум в обязательном порядке схематическое изображение вашего будущего уровня. Это или карта, или план помещения, на которой также изображены пути перемещения персонажа и желательно ключевые точки или объекты. Очень желательно иметь синопсис вашего игрового уровня, который будет включать в себя цель, которую несет данный игровой уровень, желательно какую-то его историю или описание его происхождения, какие-то его технические характеристики, чтобы вы заранее знали как минимум масштабы будущей игровой сцены. И желательно иметь небольшой комплект фотореференсов, который будет характеризовать стилистику будущего игрового уровня именно с внешней точки зрения. На этом, пожалуй, на сегодня все. Всем спасибо за внимание. Задавайте ваши вопросы в комментариях. Если вам понравился этот урок, то ставьте пальцы вверх. Не понравился, ставьте пальцы вниз. Но тогда желательно в комментариях отписать, что именно вам не понравилось, чтобы мы старались становиться лучше. Если вы еще не подписались, обязательно подписывайтесь, чтобы не пропустить следующие уроки. И желаю всем творческих успехов. Увидимся в следующем уроке.